Вот мы района распределили на 4 маршрута. Это патрулирование на автомобиле. Вот патруль 1, 2, 3, 4, 5. И выбирали эти маршруты, исходя из особенностей оперативной обстановки, из, из того, что, где были факты поджога машин. Но в нашем районе было 5 фактов. С 1 по 1, 2, 2 число 5 машин. Поэтому мы 3 числа определились, наша гражданская инициатива. Вот люди, которые на засу, волонтеры, решили на добровольных началах мы все это патрулировать. Давайте так. раздавать. Чай да. Пожалуйста, встаньте. Так, мы Маршрут номер два, остановись да, за мной. Маршрут номер три, да. Это второго патруля. Уважаемые активисты, пожалуйста, встаньте. Значит, Поменяюсь. Да. Начинаем. Начинаем патрулировать. Патрулирование осуществляем тремя пешими патрульными группами и тремя автомобильными патрульными группами. Значит, э, автомобильная группа номер один осуществляет патрулирование по Маршрут 1, маршру... автомобильная группа 2, номер 2, автомобильная группа 3, номер 3. Здесь определены маршруты, телефоны. В случае чего, если вы обнаруживаете нарушение общественного порядка, необходимо срочно позвонить по телефонам э, э, дежурным районам органов внутренних дел. Никаких личных действий не предпринимать, а только зафиксировать и позвонить милиции для того, чтобы они приехали для, для принятия, для предотвращения нарушения общественного порядка. Маршрутом первому и второму, первому маршруту, я раздаю нашу листовочку, потому что мы приглашаем граждан для того, чтобы они так же присадили присоединились к нам. Вот я раздаю. Старший маршрут. Клеить, курицей да, курицей это курицей. да Это мы будем клеить, мы будем ходить по маршруту и клеить. Потому что для чего? Для того, чтобы нам люди приходят. Нам первый раз нам пришло было 10 человек. И через два дня нас уже было 40 человек. А сейчас уже, уже многие группы. Сейчас мы дежурим с 10 до 4. И с 4 до 4 утра до 6 утра еще будет 3 патрульных группы. Да, у нас очень много людей, в принципе, здесь все так называемый средний класс. Здесь люди, которые есть и банкиры, и директора предприятий, и пенсионеры, и студенты. То есть у нас все, кто тут у нас, представлены, все слои населения нашего района. И пенсионеры, в том числе, вот как я. Сейчас мы еще с ребятами поговорим. кто у нас?